Проснулся, мальчик, проснулся, орет. Есть хочет, да? Ты есть хочешь? А? Проснулся. Ну ты маленький такой хороший, ты маленький такой, иди сюда, я тебя возьму, то Отика. Отика наш, вот он. Вот он, наш Барри. Сейчас мамка тебе принесет покушать. Так, вот купили мы, друзья, вот такой корыца. Это туалетик, да? Туалетик был вот такой. Он туда мы сажали, но бесполезно. Он крутится, ведь ходит кругами перед тем, как покакать или пописать. Но здесь ему мало места было. Мы решили купить побольше, чтобы здесь он крутился и бам, и гадил, да? Вот сейчас будем устанавливать вот такую штучку. Ну давай, что-то. Как она вообще действует? Она как прижимная, так? Вот, снимается. Сюда стелится, значит, наверное, да, я так понял. Пеленочка. А вон с запахом пеленочку. Вон ту как раз и возьми. А это зачем? Отсюда. Видишь, сверху надо пеленочку, а потом загибать. Вон, берем с той этой пеленочку. И будем потихоньку его как-то приучать. Вот он тут пописал. А не надо загибать прям так. Да не, зачем? Ты думаешь так? Ну. В общем, пеленочка для писсуара, да? Вот, и он его не сбивается, ничего. И как-то пристегивается там, да? Вот только привезли. Вот так. Это вот так. Вот так, что она что-то ты много, значит. Она загнула много. Обрезать что ли? Так не надо обрезать. Прям сверху накинь, она застегнется, нет? Давай попробуем. Да пусть он там лазит пока. Ну-ка давай вот так вот попробуем. Там в инструкции ничего не написано, как тут делать. Может она и не прижимная? Ну да как не прижимает? Вот они же специальные. Ну так эту-то вот так. Давай. Как она ни хрена не прижимается. Обрезать надо. А как же она тогда прижиматься будет? За пластмасски. О, она сломалась вон. Да потому что надо делать руками, блин. Ну ничего страшного. Ничего страшного, блин. Хера, блин. Это что ж теперь, каждый туалет им резать, что ли? Ну и что, долго отрезать, блин? Ну смотри, как она вообще должна. Вот так вот. Бах. Значит, ни хрена она не прижимается. Ну как-то она не прижимается. Да потому что это не то мы купили. Как она тебе будет прижиматься-то? В общем, ничего, поломали, ничего, сейчас защелкнется. Вот, вот и все, да? Ну, здесь у него есть его следы, то есть он, а там-то вот тоже есть. Че она разваливается? Какая-то хрень, мне кажется. Ну, нужно было эту сетку вытащить, она была бы поглубже. Сетка-то она не нужна, там же пеленка. Ну, давай пока так. Давай сетку. Да, а что нам эта сетка? Сетку вынимаем и вот так вот делаем. Прижимаем, защелкаем. О! В идеале. Сеточка она нахрен нужна. Потом, может, как-нибудь. Ты куда? Куда? Че, он писать захотел? Да, откуда я знаю? Ну вот. Вот теперь у него тут лужайка. Ему тут и побегать, и покрутиться хватит. Чего? Эту мы убираем, все. Больше не нужна. Чего? Его погладим. Ну, давай, иди. Чего ты тут бегаешь, а? Прыгаешь? Ну, Быстрее. иди. Так, это что у нас? Творожок. Творожок со сметанкой. Кушает наш мальчик. Где? Смотри-ка, маленький, да? Ну-ка. Как наш мальчик кушает творожок? А? Так вот? Сюда подскакал ко мне.
отрыгай. Ну что ты трясешься? Ешь. Не бойся. Все, что ли? Так быстро? И все. Слушай, ты у нас так не вырастешь никогда. Ешь давай. Все, и не стал есть. Пищит. Че пищишь? Чего не поел ты? А? Угу. Ну а как ты собираешься его приучать? Вот есть, сейчас буду убирать эти, чтобы он бегал вот по этой, по одной и туда.